Приветствую, коллеги, владельцы Ивеко или другого коммерческого транспорта. Вот если кто-то замечал, а может не замечал, да, когда происходит резкий перепад температуры или придавит мороз, у машины обнажаются различного рода проблемы. Когда у нас пришли 30-градусные морозы, в принципе, так и получилось. Сначала у машины появился какой-то тихий шелест. И если кто-то помнит, в одном из роликов я рассказывал, как я на ночь укрывал всю машину, там закрывал одеялами, по кругу обкладывал ее. И вот я услышал, что происходит шелест. Шелест, потом к нему добавился какой-то свист, и через какое-то время пришло легкое, потом появилось дребезжание, да. И я, значит, начал искать, дребезжание, которое действует на нервы. Думал, что-то открутилась приемная труба у выпускного коллектора. Залез и действительно нашел, что один болт, это те самые болты, которые еще с пружинкой там находятся. Один болт открутился, я его поменял, заменил, все закрутил, дребезжание не пропало. Всю машину по кругу облазил, залез под низ. Вроде и оттуда шум идет в районе маховика, и спереди идет шум, непонятно. Но вспоминая, что незадолго до этого я слышал шелест, и шелест исходил примерно отсюда, я решил, что, возможно, это были ролики. Ролики у нас где? На помпе, на натяжителе и на генераторе. Вот скинул ремень, и звук сразу стал чистый. Значит, помпу менял я незадолго, помпа стоит родная, оригинальная, поэтому помпа отпала. Натяжитель генератора я поменял, когда заехал в сервис к знакомому мастеру, это Николай Бульяновский, о нем несколько раз уже рассказывал в своих роликах. И сам перед этим я скидывал, когда ремень, я сам качал, из головы вылетело. Блять, как это называется-то? Напишешь потом. Энергию. Качал энергию, да. Из вселенной. Качал. Бляха-муха, да ёпана. Масло. Нет, не масло. Топ-кран. В общем, качал, значит, за то место, куда накидывается ролик вообще. Пипец. Вот. За шкив, ёб твою мать. Люди тебя поняли, наверное. За шкив, короче, генератор качал. И мне показалось по ощущениям, что он вроде бы нормально, стоит плотно. Но когда я заехал к Николаю, Николай поменял мне натяжитель и качал за шкив, Николай сказал, что есть люфтит. В общем, тут же, но у него не оказалось там в наличии подшипников и все прочее. В общем, приезжаю домой, снимаю генератор, отношу к соседу, он у меня занимается генераторами, стартерами, и он сказал, что ты принес вот прям вот вовремя, прям пипец этот. Значит, что там произошло? Развалился задний подшипник, и возле подшипника там есть еще такая пластиковая проставка, в принципе, ее видно с задней части генератора, черная. Она расплавилась, и якорь уже колотил по обмотке, что грозило тому, что обмотка расплавится и произойдет клин генератора. Ну, естественно, что генератор придется выкинуть, а сейчас генератор, наверное, где-то стоит около 20 тысяч, я посмотрю цены, уточню.
В общем, около 20 тысяч, не меньше, если я лет 5 или 7 назад покупал его за 11. Вот. И, в общем, вот такие вот симптомы, которые этому предшествовали, незначительный шелест, свист, это часто бывает. Мы не обращаем внимания, мы думаем, что ремень там подсвистывает, машина нагреется, все, он пропадает, не обращаем внимания, ходим. А вот такая фигня, она чревата тем, что у вас в какой-то момент, ну, это еще и печально тем, что это на трассе может случиться, и вы попадете там на эвакуатор или еще на что-то случится, поэтому... Да, что он сделал, да, что у меня сделали. В общем, у меня заменили 2 подшипника, токосъемные кольца и проставку ту самую. И вся работа мне обошлась в 4000. Ну, естественно, я считаю, что я сэкономил, я все это сделал вовремя. Поэтому, коллеги, обращайте внимание на какие-то такие вещи свистящие, да, но продиагностировать это все очень просто. Скидываете ремень натяжителя и уже понимаете, что если свист пропадает, дальше начинаете работать уже руками. То есть пытайтесь болтать ту самую штуку, которую я не мог вспомнить, шкив. Очень просто заменить ролик на натяжителе. Кстати, ролик на натяжителе подходит у нас от УАЗа. Я приезжаю на наш рынок, там ролик от УАЗика, ну, можно купить за 400 или за 500 рублей отдельно. Можно и отдельно заказать его где-то на интернет-площадках. В принципе, всегда надо возить его с собой под рукой. Меняете, и если свист не попадает, то, ну, естественно, там обращаете уже более пристальное внимание на генератор. В общем, не такой вот небольшой и, к счастью, завершившийся очень хорошо случай. Не забывайте подписываться на канал, ставьте лайки или дизлайки, если у кого-то есть вопросы или какие-то комментарии, оставляйте их обязательно. И еще что, да, еще, коллеги, да. Есть у меня второй влоговый канал, Ренат Эльвира Лайф называется. Он вообще как бы о том, что происходит за кадром, что помимо нашей этой машины. Если кому-то интересно, переходите и подписывайтесь. Всем пока. И, коллеги, еще забыл, еще у нас есть группа в ВК. Ссылку на эту группу я обязательно дам в описании. Группа, в которой каждый из вас может задать вопрос на интересующую вас тему. Каждый из вас может стать стартапером, то есть создавать эту тему, задавать вопросы, в общем, в которой мы можем общаться помимо канала. Ну и вообще эта группа создана на тот случай, если все-таки этот америкосовский Google заблокирует у нас площадку на YouTube. Всем пока. Okay.